Всем привет! С вами канал со сложным названием dachaclubmd.ru, и вот самые ожидаемые китайские автомобили этого года на нашем рынке. Сюда вошли как электромобили, так и автомобили с ДВС. Полный обзор каждого автомобиля в отдельности вы можете найти по ссылке на экране и в описании к этому видео. На 10-м месте электромобиль с пожизненной гарантией Chery Ant, он же EQ5. Цены от 18 тысяч евро. Название электрического кроссовера Chery Ant переводится как «муравей». Эту новинку намерены продавать не только в Китае, но и за его пределами. В Китае она поставляется с пожизненной гарантией на автомобиль, с бесплатным базовым обслуживанием на всю жизнь электрокара и с пожизненным трафиком интернета для транспортных средств. Кузов автомобиля сделан из алюминия. Это помогло ему заметно снизить вес. Кроме того, материал обладает высокой коррозийной стойкостью. Китайская программа оценки безопасности C-NCAP оценила Chery Ant на 5 звезд. Это удалось достичь благодаря усиленной раме корпуса и 6 подушек безопасности с сотовой структурой. Длина Chery Ant составляет 4630 мм, ширина 1910 мм, высота 1655 мм, а колесная база 2830 мм. Дорожный просвет 210 мм. Chery Ant будет продаваться только с одним двигателем на 280 Нм и 180 лошадиных сил. Передача идет на задние колеса. В дальнейшем планируется появление полноприводных модификаций. Максимальная скорость 170 км в час. Chery Ant оснащен высокопроизводительной трехкомпонентной литиевой батареей мощностью 70 кВт-часов. На одной зарядке новинка способна проехать 510 км пути по циклу NEDC. Быстрая зарядка от 30 до 80% займет 30 минут, а полная медленная зарядка от бытовой розетки пройдет за 13 часов. На 9-м месте GAC Impao 55. Цены от 13 тысяч евро. GAC Impao 55 демонстрирует ключевые технологии автобренда на данный момент. Особенности экстерьера сочетают в себе низкий силуэт, широкую колею, длинную колесную базу и достаточно широкий кузов, обеспечивая седану высокий коэффициент аэродинамического сопротивления в сочетании со стильным дизайном и отличными динамическими характеристиками. Длина GAC Impao 55 составляет 4700 мм, ширина 1850 мм, высота 1432 мм, колесная база 2736 мм. Новинка комплектуется на выбор 1,5-литровым турбированным двигателем на 177 лошадиных сил и 270 Нм крутящего момента или 2-литровым турбированным мотором на 190 лошадиных сил. В качестве коробок передач представлены 8-ступенчатый автомат и 7-диапазонный робот. Также GAC Impao 55 можно купить с гибридными установками. На 8-м месте Chery Tiggo 3X Plus. Цена от 5900 евро. И да, он точно будет продаваться у нас. Chery подтвердила это. В Китае уже начали продавать модель Chery Tiggo 3X второго поколения. Самый маленький и доступный паркетник марки будет продаваться у нас под именем Tiggo 2. Размеры нового бюджетного кроссовера Chery Tiggo 3X Plus таковы: длина 4200 мм, ширина 1760 мм, высота 1570 мм, колесная база 2555 мм, снаряженная масса 1238 кг. Новыми стали узкие ходовые огни, светодиодные фары, решетка солнечная галактика и передний бампер. Корма осталась прежней. В салоне новизна заметна не сразу. Tiggo 3X Plus получил мультируль со скошенным ободом и регулировкой по высоте. Приборка с мудреными полушкалами заменена панелью с традиционными циферблатами. Замок зажигания убран, вместо него теперь кнопка. Диагональ тачскрина выросла на дюйм, до 9. Блок климата тоже новый. Двигатель здесь новый, рядный 4-цилиндровый атмосферный на 1,5 литра.
который выдает 116 лошадиных сил и 143 ньютон-метров крутящего момента. В качестве коробки передач ставят пятиступенчатую механику или вариатор. Привод передний. Средний расход топлива 6,7 литра 92 бензина на 100 км. Максимальная скорость 170 км в час. Гарантия на самый бюджетный кроссовер Chery Tiggo 3X Plus 3 года или 100 тысяч километров пробега, в зависимости, что настанет быстрее. На 7-м месте дешевая копия Jeep Wrangler Bike BJ40. Цены от 21 тысячи евро. Bike BJ40 всегда вызывал споры, так как по стилю напоминает культовый Jeep Wrangler. Но в этом году модель была скорректирована в плане внешнего вида и интерьера. В экстерьере прослеживаются более квадратные линии, которые дополнительно демонстрируют его внедорожные характеристики и отчеркивают традиционную форму. Габаритные размеры Bike BJ40 таковы: длина 4630 мм, ширина 1925 мм, высота 1871 мм и колесная база 2745 мм. Внедорожник с завода комплектуется алюминиевыми легкосплавными дисками с 17 диаметром и резиной 265 на 65. С точки зрения интерьера, новинка по-прежнему продолжает компоновку и дизайн старой модели. Изменения есть, но хорошо, что интерфейс остался понятен и прост. Что касается самого главного, Bike BJ40 может оснащаться бензиновым турбированным двигателем на 2,3 литра с максимальной мощностью 231 лошадиная сила и 345 ньютон-метров крутящего момента. Данный мотор сочетается с шестиступенчатой автоматической или механической коробкой передач. Также есть 2-литровая дизельная версия с турбиной. Максимальная мощность составляет 165 лошадиных сил и 380 ньютон-метров крутящего момента. Система полного привода с разделением времени с электронным управлением может переключаться между приводом на 2 и 4 колеса по желанию. В режиме 4L крутящий момент можно увеличить в 2,5 раза. Кроме того, в модели с длинной осью добавили 2 передние и задние блокировки дифференциала с электронным управлением, которые можно предварительно заблокировать. На 6-м месте электромобиль Byton M-Byte. Цены от 39 тысяч евро. Электрический внедорожник Byton M-Byte уже можно предварительно заказать на европейском рынке. Он компактнее Tesla Model X и близок по размерам к BMW X5. Длина 4875 мм, ширина 2095 мм, высота 1665 мм, колесная база 2950 мм. Byton M-Byte будет предлагаться с выбором заднего или полного привода, мощностью 268 или 402 лошадиные силы соответственно. Разгон от 0 до 100 км в час занимает 7,5 секунды, в то время как полноприводная версия может сделать то же самое примерно за 5,5 секунды. Максимальная скорость для обоих 190 км в час. Есть 3 комплектации на выбор. Модель начального уровня – это заднеприводная версия с аккумулятором на 71 кВт-час и запасом хода в 360 км. Существует также версия на 95 кВт-часов, которая имеет запас хода до 460 км. Наконец, есть полноприводная версия, которая способна проезжать на одном заряде 550 км по циклу NEDC. Быстрая зарядка электрокара постоянным током будет доступна мощностью до 150 кВт и зарядит аккумуляторную батарею до 80% емкости за 35 минут. На 5-м месте Changan Ashan X7 Plus. Цены от 10 тысяч евро. Changan Ashan X7 Plus призвана составить конкуренцию Volkswagen Tiguan, RAV4 и другим. Изменения коснулись решетки радиатора, здесь она с более сложным рисунком, головной оптики в 2 этажа и колесных дисков на 19 дюймов. Дорожные осветители расположились следующим образом. Светодиоды в ходовых огнях, а в противотуманках галоген.
Задняя оптика стала единой частью без разделения на отдельные фонари. Вдобавок увеличились габариты. Длина 4730 мм, ширина 1870 мм, высота 1720 мм, колесная база 2786 мм. Автомобиль оснастили обновленным 1,5-литровым бензиновым двигателем на 188 лошадиных сил и 300 ньютон-метров крутящего момента. В качестве трансмиссии устанавливается роботизированная 7-ступенчатая коробка с мокрым двойным сцеплением. Пока не сообщается, оставят ли механику на 6 скоростей, но полного привода, на который рассчитывали многие покупатели, не будет. Салон встречает привлекательной отделкой, в наличии есть интерьер как в светлых, так и в темных тонах. Присутствует приятная, не раздражающая подсветка. Есть два экрана, мультимедийный на 11 дюймов и экран приборной панели на 7 дюймов. Самое вкусное в Chang'an Ashan X7 Plus – это цена. Посмотрим, сколько она составит у нас в стране. На 4-м месте самый дешевый электромобиль Chang'an Ben E-Star National Edition. Цена 3800 евро. Chang'an начала продажи электромобиля Ben E-Star в упрощенном исполнении National Edition. Базовая комплектация Xindon удивила ценой. Такой хэтчбэк стоит от 3800 евро, то есть электрокар в 1,5 раза дешевле седана Lada Granta. Электромобиль Chang'an Ben E-Star – это компактный сити-кар, который сравним по габаритам с Hyundai Getz. Длина китайского хэтчбека 3730 мм, ширина 1650 мм, высота 1560 мм, колесная база 2410 мм. Шасси максимально простое, спереди стойки Макферсон, сзади балка, передние тормоза дисковые, задние барабанные. В сверхбюджетном исполнении National Edition инженеры Chang'an экономили на всем. Под сокращение попали светодиодные фары и дневные ходовые огни, кондиционер, электрорегулировки зеркал, радио и другое. Но куда хуже, что в National Edition нет подушек безопасности. Под капотом базового Ben E-Star National Edition Xindon синхронный электродвигатель с постоянными магнитами на 41 лошадиную силу и 150 ньютон-метров крутящего момента. Под полом литий-железо-фосфатная батарея емкостью 23 кВт-часа. Таким образом, электрокар может проехать без подзарядки до 150 км по циклу NEDC и разогнаться до 101 км в час. Быструю зарядку данный субкомпакт не поддерживает, зато домашняя настенная зарядка для него стоит всего 130 евро. Динамика разгона характеризуется 8 секундами с 0 до 50 км в час. На 3-м месте Chang'an Ashan X5. Цена 9200 евро. Базовая версия Chang'an Ashan X5 стоит всего 9200 евро. И это весьма вкусная цена за современный кроссовер с яркой внешностью и стильным салоном. Несмотря на то, что разработчики позиционируют Chang'an Ashan X5 как часть суббренда Ashan, в отличие от представленных в ней моделей, он получил более агрессивные черты кузова, стильную видоизмененную решетку радиатора, фары головного света со встроенными светодиодами. Также на капоте появились ребра, которые значительно повышают уровень аэродинамики и делают кроссовер более управляемым на высоких скоростях. Размеры Chang'an Ashan X5 таковы: длина 4490 мм, ширина 1860 мм, высота 1580 мм, а колесная база 2710 мм. Что касается интерьера, то внутри кроссовера роскошно. Исключительно цифровая панель приборов, начиная с самой простой комплектации. Под капотом китайского кроссовера размещен 1,6-литровый атмосферный двигатель, который развивает 128 лошадиных сил и 161 ньютон-метр крутящего момента. За доплату можно приобрести 1,5-литровый турбированный мотор
на 180 лошадиных сил и 300 ньютон-метров крутящего момента. Стартовому мотору доступны 5-ступенчатая механика и вариатор, который имитирует работу 8-диапазонного автомата. С более дорогим двигателем идет 7-скоростной робот с двойным мокрым сцеплением. На втором месте китайский гелик Bike BJ80. Цены от 39 тысяч евро. Bike BJ80 – это альтернатива гелику, только от китайского производителя и по цене, которая намного ниже, чем у немцев. В дизайне внедорожника Bike BJ80 чувствуется индивидуальность, по крайней мере так пишут китайские новостные порталы. Ну а на самом деле любой заметит, что это на 99,9% копия немецкого Mercedes G-класса. Габаритные размеры китайского гелика таковы: длина 4765 мм, ширина 1955 мм, высота 2005 мм, колесная база 2800 мм, дорожный просвет 215 мм. Под капотом установлена 2,3-литровая бензиновая турбочетверка Saab на 250 лошадиных сил и 350 ньютон-метров крутящего момента. Работает агрегат с 6-ступенчатым автоматом Aisin. Есть еще вариант с бензиновым турбомотором V6 объемом 3 литра, который выдает 280 лошадиных сил и 420 ньютон-метров крутящего момента. Во всех исполнениях он оснащается полным приводом. До первой сотни модель разгоняется за 7,5 или 8,5 секунды в зависимости от выбранной модификации. Максимальная скорость составляет 220 км в час. Производитель уверяет, что средний расход топлива на 100 км в час составляет 10 литров, что является вполне хорошим результатом. И на первом месте в нашем топе самых ожидаемых китайских автомобилей это Changan Unity Sport. Цены от 15 тысяч евро. Заряженный китайский кроссовер Changan Unity Sport, в отличие от своих собратьев, получил более мощный и интересный мотор. Спортивная версия кроссовера оснащается стильным обвесом, накладками на порогах, 20-дюймовыми колесными дисками размером 245 на 45 и дополнительными элементами дизайна по всему корпусу автомобиля. По габаритам информация следующая: длина 4580 мм, ширина 1905 мм, высота 1565 мм, колесная база 2710 мм. Спереди подвеска Макферсона, а сзади независимая многорычажка. Передние тормоза дисковые и вентилируемые, а задние просто дисковые. В салоне выделяется снизу обрезанный руль, сшитый наполовину из алькантары. Широкий дисплей, идущий от приборки и простирающийся почти до переднего пассажирского места, это огромная цифровая сенсорная панель, разделена на две части по 10 дюймов, но ее соединили как будто воедино. Changan Unity Sport оснащен бензиновым турбированным 4-цилиндровым 2-литровым мотором мощностью 233 лошадиных силы и 390 ньютон-метров крутящего момента. В качестве трансмиссии будет устанавливаться автомат Aisin на 8 ступеней. Этот двигатель придет на замену 1,5-литровому агрегату, выдающему 180 лошадиных сил и 300 ньютон-метров крутящего момента. 2-литровый мотор позволяет разгоняться за 7 секунд до 100 км в час, при этом на трассе будет кушать 7,5 литров бензина. На этом все. Не забудьте указать в комментариях, какие еще китайские автомобили вы бы добавили в этот список и про что нам сделать следующее видео. Подпишитесь на канал и поставьте лайк, если считаете, что Китай скоро захватит весь автомир. Но если вы хотите поставить дизлайк, то объясните свой выбор в комментариях.